Продолжается у меня эпопея с лечением бройлеров. В общем, из предыстории, так скажем. Мы брали их трехсуточными, якобы пропоенными байтривом. В возрасте 2 недель они начали чихать. Я грешила на так скажем, свои косяки, что они у нас жили в брудере из поликарбоната, им там было влажно. А может быть, был сквозняк, продуло. Пропоили мы их энерофлоксацином, энерофлон, и вроде бы все прошло. Потом мы их высадили на улицу, все было замечательно, отлично. И у некоторых я заметила понос. У одного был понос такого беловатого цвета, как такая кремоватая какая-то сметана. И через буквально 1 день он погиб. Через какое-то время погибло еще 2 цыпленка. Того 3 цыпленка вот мы потеряли. Начали давать им фракцию АСД. Особо, понос как бы стал меньше, но он не прошел. Я их решила проглистогонить. Сдала всем тетрамизол, ниппельные поилки. Стул нормализовался, все стало отлично. Мы там уезжали, у нас тут помощник был. И, значит, приезжаем, а тут вот такое вот. Вот такое вот. Хрипим. Некоторые как будто бы чихают. У некоторых красные глаза. И вот сегодня опять появился жидковатый стул у некоторых. Жидковатый, коричневатый. Коричневый, но жидкий стул. Я так думаю, что скорее всего у них была микоплазма недолеченная с первого раза. И как я из всего изучила, из всей информации, перелопатила кучу информации в интернете, советы ветврача, советы блогеров, в ютубе, везде перерыла кучу информации. Оказывается, микоплазмоз не лечится энерофлоксацином. Микоплазма — это такая дрянь, которая этим видом антибиотиков, к этому групповому ряду, она не восприимчива, поэтому лечить микоплазму и вот эти вот респираторные заболевания энерофлоном, там еще чем-то, короче, бесполезно. Сегодня, буквально вчера я, значит, купила кучу лекарств, которые в интернете прочитала. Кто-то сначала советовал офлоксацин, кто-то очень нахваливал метронидазол, что он прям помогает чуть ли не от всех болезней и так далее. Кто-то левомицетин, но я купила, потому что они от разных заболеваний все-таки помогают. Но конкретно вот от таких заболеваний я думаю, что это микоплазмоз. Кстати, он не опасен для людей, потому что микоплазма, которая у птиц, она и у людей, это разные виды микоплазмы, поэтому это не опасно для людей, но все-таки неприятно, и такую птицу я забивать не буду. Хотя у них уже, им 48 суток, некоторые 4 килограмма, их можно было бы уже забить и, короче, не мучиться. Я не хочу. Я решила сначала пролечить птицу, потому что мы ее выращиваем для себя, для детей. Сначала мы ее пролечим, потом мы будем ее употреблять в пищу. В общем, что я нашла? Опять же, по советам ветврача, вот формазин. Действующее вещество у него тилазин. Это макролид. Это такой вид антибиотиков, группа антибиотиков, макролиды. И они как раз действуют на микоплазму. Вообще для птиц формазин должен быть другой. Он должен быть формазин 500 в порошке. У нас в магазине, где продают всякие там эти товары для животных, не было такого формазина. И мне кажется, даже лучше. Этот жидкий, и он хорошо растворяется. Вот он, жидкости. Здесь особенности в чем, что этот формазин, он для крупного рогатого скота, свиней, овец, собак и кошек. Но я высчитала, я взяла инструкцию формазина 500, который для кур подходит.
И формазин вот этот вот, который для более крупных животных. Действующее вещество одно и то же. Это тилазин. Ну, здесь даже на коробочке написано. Вот тилазин. В 1 миллилитре содержится 200 миллиграмм действующего вещества тилазина. В формазине 500, ну, соответственно, там в 1 грамме содержится 500 миллиграмм. Я посчитала, значит, так, что у меня 32 бройлера. Средний вес каждого бройлера, ну, там примерно я взвесила 3300 получилось. Есть некоторые птички, которые очень отстают, там 2700 одну я взвесила курочку. Видно, что ей нехорошо. Кто-то по 4 килограмма. Ну, короче, 3300. На 32 птицы умножить, это примерно 105 килограмм. И если брать инструкцию по формазину, получается, что, ну вот я взяла собак и кошек. Кошки, некоторые кошки, да, они большинство мельче, чем бройлеры. Из расчета 5 миллиграмм на килограмм действующего вещества. 5 миллиграмм действующего вещества на килограмм живого веса. Итого у меня получается, если 105 килограмм живого веса птиц, где-то 525 миллиграмм мне нужно. Если считать, что в 1 миллилитре 200 миллиграмм, то мне надо примерно там 2,5 миллилитра этого формазина. Я его сейчас через шприц возьму из этой бутылочки, добавлю в воду и добавлю в ниппельные поилки. Как я рассчитывала, у меня они за сутки выпивают примерно по 5 литров. 5 утром, 5 вечером. И сейчас я налью половину дозы в одно ведро и половину в другое. Ну, посмотрим вечером, кто сколько где выпьет. Ну, соответственно, потом добавим. Конечно, по-хорошему надо было бы им залить это все индивидуально, чтобы точно знать, что все попили. Но я сегодня попробую так. Если завтра не будет никаких улучшений, то буду заливать им в рот. Конечно, это жесть вообще, заливать каждому. Ну, посмотрим. В общем, расскажу о результатах. Лечение нужно проводить этим формазином в течение 4 дней. А мясо употреблять можно в пищу через 5 дней после окончания лечения. То есть еще как минимум 9-10 дней нам нужно будет птичек кормить. В принципе, нормально, не так долго. Покажу, он хорошо растворяется в воде. Сначала дает такой беловатый какой-то оттенок, а если размешать, то вода становится прозрачная. Это намного удобнее, если растворять порошок. Порошок растворяется очень долго, и на дне все равно он может выпасть в осадок. Если его как следует не размешать, то он останется на дне, и, ну, соответственно, птица его просто не выпьет. А вот еще что хотела сказать по поводу того, что там дешевле лечить вот этим метронидозолом и так далее. Я специально оставила чек. Трихопол метронидозол стоит 86 рублей за упаковку. Левомицетин 95, офлоксацин 54. Вот тут 10 таблеток, тут 20, тут тоже 20. Формазин стоит 480 рублей, вот этот вот бутылек 50 миллилитров. Но с учетом того, что надо 2,5 миллилитра всего, мне хватит это на 20 пропоек. Это как раз примерно, ну, 5 дней. Но мне даже 5 не надо, мне надо 4 дня поить. Поэтому выгода покупать дешевые препараты очень сомнительная. А так даже получается надежнее и выгоднее, чем лечить непонятно чем. Смотрю, как будет результат, расскажу вам.